Этот выпуск Саванне вряд ли поможет тебе разбогатеть или сохранить физическое здоровье. Материал носит исключительно информационный характер и предназначен для повышения твоего кругозора. Знаете, что это? Это Банк Ватикана. Называется Институт религиозных дел. Единственное в мире абсолютно независимое закрытое финансовое учреждение. А это инвестиционная компания Vanguard. Эта компания крупнейший акционер вот этих крупнейших банков мира и вот таких транснациональных компаний. Крупнейший акционер – это когда ты можешь влиять на решения, например, как тут. Это крупнейшая интегрированная энергетическая корпорация в мире – Chevron Corporation. Посмотрите на тех, кто держит контрольный пакет – Vanguard. Так вот, Банк Ватикана и Vanguard оказываются связаны. Что делает церковь через инвестиционную компанию? Зачем церкви куда-то инвестировать? А это кто? А это Линда Ротшильд. Ее фонд Эранда, семейный фонд Ротшильдов, переводил на счета Банка Ватикана огромные суммы. Последняя транзакция – декабрь 2024 года на сумму 120 миллионов евро. Такая информация появилась от журналистов, кто получил сведения от аудита банка компании Pricewaterhouse. Зачем церкви деньги от фонда Ротшильдов? Или это проценты приходят? Уже был выпуск, где я рассказывал вам про черную аристократию. В их руках находится много политических структур разных стран. Но в чьих руках находится сама черная аристократия? Может, есть еще кто-то влиятельный? И что за беспредел сейчас происходит в мире? В этом выпуске мы не только чуть подглядим за мировыми кукловодами, но и попробуем с вами спрогнозировать, что произойдет в недалеком будущем. Немного о скучном, но важном. Мне нравится вот эта картинка. В центре Линды Ротшильд с папой римским, а по бокам управляющие от крупных транснациональных компаний, финансовых холдингов, вон китайские миллиардеры и представители китайского правительства. А что за встреча? Это Совет за инклюзивный капитализм, где Ватикан согласился поддержать идею, что крупный капитал – это инструмент спасения всех народов. Господа, в этом совете вы найдете практически все крупные мировые компании. А если кого-то там нет, то вот этот мужчина их туда затащит. Это Клаус Шваб. Он входит в этот совет, а еще он является основателем и бессменным президентом Всемирного экономического форума в Давосе. Давайте еще пару фамилий назовем. В управляющем органе Давосского форума значится Марк Карни. Он был председателем правления Банка Англии, а с 17 марта 2025 года он уже премьер-министр Канады. Generally, in all things I shall do as a faithful and true servant ought to do for His Majesty. Хосе Анхель Гуррио Тревиньо. Он тоже входит в управляющий совет Давосского форума. Он генеральный секретарь Организации экономического сотрудничества и развития. Вы про такую и не слышали, наверное. Но эта организация является аналитическим центром с выработкой рекомендаций для стран-членов. Сумма материальной помощи Украине от Европейского Союза, оказывается, выделяется по рекомендациям именно этой организации. Не знали про это? Ну, теперь знаете, куда писать, если что-то не устраивает. Зачем я вам рассказал про какой-то там совет? Да к тому, что крупные банки, мировые корпорации и холдинги переплетаются именно там, в этом совете. Столько дочерних фирм, групп компаний, что народ в любой стране так или иначе является потребителем продукта этих компаний. Выглядит все так, будто это и есть центр. Но если бы все время мир контролировался одной организацией или из одной точки, то, наверное, было бы все более гармоничнее и упорядочнее. А как показывает практика, на поле всегда две команды или два игрока. По итогам своих расследований исторических несоответствий и текущих тектонических мировых сдвигов я выделил для себя двух крупных игроков, которые с собой действительно соперничают на протяжении нескольких веков. Первый игрок – это Ватикан.
Его тысячелетний контроль прочно закрепился в странах Европы, Южной Америки и Китая. Да, господа, именно Китая. Я сделаю отдельный выпуск про это взаимодействие, начиная с миссии иезуитов от Франциска Ксаверия до института Фужень. А с другой стороны, есть игрок не слабее. Это англосаксонский консорциум. Этот игрок снова заявил о себе после выхода Великобритании из Европейского Союза. И сейчас в англосаксонский консорциум входят Великобритания, Канада, Япония и Австралия. А что насчет США? Это хороший вопрос. Но, судя по тому, что видно из истории, кто из озвученных мною игроков успел, тот и перетягивал в свое время США. Кто пролоббировал больше своих коллег, единомышленников в администрацию, тот и использовал ресурсы США в своих интересах. Только в 2025 году в США после прихода Трампа видно, как США начинают свою игру. Они начинают изоляцию. Пошлины, условия импорта, угрожающие риторики по отношению к другим блокам и союзам. И очень хорошо видны удары от США и по Ватикану, и по англосаксам. Давайте разберем эти выпады. Удар в сторону Ватикана был через Панаму. Это самая устойчивая конструкция церкви. С XIX века орден иезуитов и католическая церковь интегрировались в образовательную и политическую систему Панамы. Католический университет Санта-Мария-ла-Антигуа выпустил около сотни политиков этого государства и продолжает выдавать гранты необходимым лицам в будущем видным политикам Панамы. Нам интересен Панамский канал. Управление 2 портами на противоположных концах канала осуществляет компания Hutchison Ports, являющаяся дочерним предприятием гонконгской корпорации Hutchison Holdings. Последняя, в свою очередь, сотрудничает с Aviation Industry Corporation of China, одной из ведущих китайских оборонных фирм. Как я уже говорил, Китай – это союзник Ватикана. Учитывая, что церковь полностью контролирует политическую элиту Панамы, Ватикан не препятствовал контролю Hutchison Ports и через Китай контролировали Панамский канал. А сейчас столько риторики в публичном пространстве. Но за кулисами уже обо всем договорились. В конце марта 2025 года китайская Hutchison предварительно договорилась о продаже американской компании BlackRock своих портовых активов в Панаме. Сделка проходит без согласования властей Панамы, но с одобрения Ватикана, так как именно церковь одобрила уход Китая из контроля Панамского канала. Вот США и отодвинули по-тихому Китай и Ватикан. Но учтите, что так просто игроки друг друга не подвинут, и США должны что-то уступить. Как думаете, что? Правильно, Тайвань. В 2027-2028 году по белой книге, которую выпустило китайское правительство, Тайвань будет присоединен. Будьте уверены, что обойдется все без каких-либо санкций. Повстряхивает публичное пространство и все. А Китай тайваньскую землю заберет. И учтите еще и то, что если США изолируются, Китаю надо будет как-то скрывать свой экономический спад. А нет лучше средства от сокрытия экономического упадка, чем развязывание войны. Теперь удар США по второму игроку. Это Канада. Canada. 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 I love Canada. Не нужна ведь вся британская колония штатам. Им нужны их ресурсы, поэтому основным замыслом такого публичного давления является отделение от Канады богатых провинций. Например, Альберто. По запасам нефти Альберто занимает 3-е место в мире после Саудовской Аравии и Венесуэлы. И вот что тут происходит. После пассажа от Трампа, что, мол, Канада, давай ко мне, 51-м штатам, жители провинции Альберто обратились к администрации Трампа с просьбой принять их в состав США. Главный аргумент сторонников отделения – недовольство политикой премьер-министра Джастина Трюдо, которое они считают губительной для экономики региона. Карл III быстренько подсуетился и согласовал с указанием Ватикана отставку Трюдо. На его место назначили представителя англосаксонского консорциума, бывшего председателя Банка Англии Марка Карни. Да, это тот кадр, о котором я говорил в начале выпуска. В его задачу входит выстраивание новых деловых отношений с США без потери любой из провинций. Посмотрим, что из этого получится, но провинция Альберто успокоилась. Англосаксы пока все отстояли. Пока дальше США выходит из всех военных блоков и союзов, Ватикан и англосаксонский консорциум занимаются переделом горизонтов. Вы ведь слышали про китайский шелковый путь? Вот он на карте.
Все линии – это движение товаров из Китая. Китай через эту инициативу получил торговые отношения со странами Евразии, Африки и Латинской Америки. С 2013 года этот проект существует. А как мы уже поняли, противником Китая является англосаксонский консорциум. И Великобритания мириться с таким экономическим раздольем Китая не будет. Основной загвоздкой для них является Суэцкий канал, через который проходит огромное количество китайской экономики. Сейчас покажу шахматную партию от англосаксов по решению этой задачи. Это Израиль. Название Тамар и Левиафан вам о чем-то говорят? Это месторождение природного газа в израильском секторе. Открытие этих месторождений стало поворотным событием в экономике Израиля и всего региона. Еврейское государство, до того момента с огромными затруднениями импортирующее все топливные ресурсы, в течение нескольких лет превратилось в одного из крупнейших экспортеров. И нам интересно еще государство – Индия. Им никак не удается стать таким же гигантом-производителем, как Китай, потому что Ватикан, который держит в узде всю Европу и Суэцкий канал, не хотел бы этого допустить. А Великобритания прекрасно помнит времена, когда Индия была ее колонией, и как им хорошо с ними жилось. Значит, нужно что-то придумать, чтобы скинуть Китай при помощи Индии путем создания альтернативы шелкового пути. А теперь следите за пальцами. Помните, когда был инцидент с севшим на мель контейнеровозом в марте 2021 года? Тогда весь мир ощутил проблемы в перевалочных пунктах. Предложен целый ряд альтернативных маршрутов, включая морские и наземные. В этот момент Израиль и напомнил о строительстве канала Бен-Гурион. Посмотрите, как канал сюда вписывается. Однако Ватикан через США заморозил такую инициативу, ведь Ватикан крепко держал администрацию бывшего президента США Байдена. И вот сейчас, когда явных препятствий нет, в планах у англосаксонского консорциума реализовать этот проект, создав альтернативу Суэцкому каналу. С декабря 2024 года Израиль возобновил работы, есть инвестиции в этот проект, работа разворачивается. Кто дает деньги Израилю по прокладыванию маршрута и кто среди инвесторов? Правильно, Англия. После создания канала Индия получит возможность, как Китай, возить под протекторатом Англии товары в Европу. В официальных источниках значится еще одна компания-инвестор в Бен-Гурионский канал. Это компания Public Investment Fund, государственный инвестиционный фонд Саудовской Аравии. Как думаете, они сами додумались или кто-то попросил? Отвечаю. Персидский залив – это хорошо запутанный клубок. Огромное раздутое эго монархов. Только вот не все знают, что там есть семейные распри. И тоже есть два лагеря. Саудовская Аравия, Бахрейн и ОАЭ – одна команда, Катар и Кувейт – другая. Оман всегда старался держать нейтралитет. Кто раньше контролировал всех этих монархов? Правильно, Великобритания. Конечно, в прошлом веке англосаксы ушли оттуда, но государственная память никого не подводит. И вот с 2016 года, после выхода Великобритании из ЕС, взор англосаксов снова устремился в Персидский залив. Вспоминаем катарский кризис 2017 года. Он начался, когда Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты и Бахрейн разорвали двухсторонние отношения с Катаром. По сути, это была блокада целой страны. И только благодаря вмешательству Англии и поддержке ими Катара кризис удалось урегулировать. Причем после кризиса Саудовская Аравия также экономически была поддержана Великобританией. Они переплелись инвестициями, и теперь саудиты, Катар и Кувейт владеют долями в Барклайс, Хисроу, Канари Варф и заключенные соглашения на поставку СПГ. Думаю, что как раз после этого и получилось уговорить Саудовскую Аравию поддержать Израиль в постройке альтернативы Суэцкого канала и вложить в проект деньги. В итоге Израиль, неся основное бремя строительства, получит возможность провести в Европу самый большой подводный транзит газа и нефти. Реализует он свои запасы из Тамара и Левиафана и устроит беспошлинный транзит товаров своих партнеров через Бен-Гурионский канал. Но кто еще помогает Израилю в упреждающем контроле спорных территорий еврейского государства, чтобы не было помех в будущих геополитических прорывах? Турция. Эти ребята расшатали окончательно Сирию, теперь контролируя ее территории, примыкающие к Израилю. Но у Турции есть мотиватор. Это опять Англия.
Только по прямым инвестициям британские компании вложили в Турцию 20 миллиардов долларов в 2024 году, между прочим, заняв первое место как инвестор. В Турцию инвестировали крупные английские проекты – BP, Vodafone и Unlever. Если говорить про НАТО, то тут Англия тоже не скрывает свою поддержку. Они единственные, кто блокирует жесткие санкции против Турции, например, из-за покупки российских С-400. Но если вы думаете, что на Бен-Гурионском заливе англосаксы остановятся, то вы ошибаетесь. Перед вами карта, на которой видны Армения и Азербайджан. Азербайджан сам по себе никогда бы не обрел такую мощь и намерение. У него есть союзник. Это Турция. Но Турция лишь второй по объему инвестор в Азербайджане. Знаете, кто первое место занимает? Правильно, Великобритания. Основные сферы — это, конечно, нефтегазовые инвестиции, потом уже транспорт, оборона и строительство. Знаете, зачем англосаксы накачивают Азербайджан? Наверное, уже догадались. Конфликт за Карабах не закончен. Цель консорциума – это Зангезурский коридор. Проблема только в том, что он проходит через земли, контролируемые Арменией. Зангезурский коридор – это планируемый транспортный маршрут через Южную Армению, который соединит Азербайджан с Турцией. Его реализация может перекроить логистику Евразии. И да, и Турция, и Азербайджан уже объявили о его открытии в 2030 году. Значит, очередной фазе Карабахского конфликта быть. И у того же Китая будет выбор. Либо далекий Суэцкий канал, либо пути ближе, но поставлять он может только через страны, входящие в протекторат англосаксов. А значит, чуть больше денег надо будет платить. То есть, создавая альтернативу Суэцкому каналу в виде Бен-Гурионского канала и Зангезурского коридора, консорциум участвует в контроле прибыли от таких альтернативных маршрутов. Шах и мат Ватикану. Но не переманить Китай цели англосаксов, а дать путь для своей бывшей колонии – Индии, которая в их мечтах заместит Китай. В итоге Индия, имея Бен-Гурионский канал и сухопутный Зангезурский коридор, может гнать товары в ЕС похлеще, чем сейчас Китай. Однако, поглядев на карту, вы видите, что Индия может ведь через воду выйти на Ирак, а дальше уже выйти на Турцию и потом в Европу. Примерно вот так. Если мы с вами увидели, то и англосаксы видят. И вот в январе 2025 года премьер-министр Ирака встретился со своим британским коллегой в Лондоне, где Великобритания и Ирак согласовали многолетний договор о сотрудничестве и параллельно торговое соглашение на 12 миллиардов фунтов стерлингов. В официальном докладе Англия обещала помочь Ираку, внимание, проложить сухопутный транзит товаров из Азии в ЕС. Без конкретики, конечно, но это то, что и требовалось доказать. А что будет с Европой? США максимально доходчиво дистанцируются от любой организации, куда входит Евросоюз, будь то военный блок, экономическая зона или другие организации сотрудничества. Как таковая Европа для Ватикана уже не является той сильной моделью, которая была раньше. Поэтому страны Евросоюза ждет максимальная реорганизация. Если сейчас политическим центром является Франция, а экономическим Германия, то фокус церкви на будущее смещается в сторону Польши. Самый быстрый рост ВВП к 2025 году. Промышленность – первое место по инвестициям. Бюджет оборонки больше, чем у Франции и Германии вместе взятых. Самая большая армия Европы. К 2030 году по экономическим показателям Польша подвинет Францию и будет на равных с Германией. Сейчас есть критическая военная зависимость от США, и Ватикан это понимает. Поэтому уже сейчас формируется новый военный блок в Европе. Если вы его не видите, то не значит, что его нет. И главенствующее место там занимает именно Польша. Резюме. 2 игрока, 2 кукловода. Ватикан и англосаксонский консорциум. США изолируются. Ватикан через Китай будет доминировать в Азии. Войне с Тайванем быть. Карабахский конфликт снова вспыхнет. Англосаксы заберут Ближний Восток и Персидский залив. Появится Бен-Гурионский канал и Зангезурский коридор. Капитал все показывает, он как нестираемые следы. Ведь именно об этом они и говорят, о его инклюзивности. Спасибо Линде Ротшильд, она дает эти пасхалочки. Кто бы что ни говорил, а сила, кажется, в деньгах.
Берегите себя.